Ребята, вы только посмотрите, что я здесь опять натворил. Ёк-макарёк. А что это у нас? А это у нас просто камин. И все. Никаких больше функций в нем нет. Просто камин. Посмотреть на огонь. Выполненный из витебского кирпича. Здесь такая полка. Здесь тоже полка. Здесь панно из рваного кирпича. Здесь основная поворотная шибер. Вот это у нас краткий дверь. Не помню, Жужа, Майя. Внутри шамот. Ну, в целом, вот так вот получилось. Людей уговаривал на каменную печь, не захотели. Оцените работу, кому понравилось. Подписываемся, ставим лайки. Всем спасибо за внимание.